А у нас в гостях багаторазовий рекурсмен України з плавання, срібний призер Олімпіади в Сіднеї, а нині представник радикальної партії. Денис Силантів. Поспілкуємося про майбутнє спорту у нашій державі. Пане Денису, доброго вам ранку, ради вас у нашій студії. Отже, країна зараз так будемо відштовхуватися від реалії, веде фактичну війну і бореться за економічне виживання. І чи залишається зараз можливості взагалі звертати увагу на спорт? Ви як спортсмен, що можете сказати? Знаете, я, конечно, сейчас спорт не одна из главных тем в нашей стране, но в любом случае, а, ведь от результ... на сегодняшний день мы видим, насколько важно, чтобы а люди призывного возраста были в хорошем физической форме. Потому что рано или поздно это может стране пригодиться. И мы сейчас это, с этим столкнулись. Сейчас очень важно, чтобы люди, которые идут защищать нашу страну, были здоровы, были сильны и могли делать свои функции. Поэтому спорт выходит автоматически на, как это правильно сказать, стратегический, стратегический вид направления страны. Вот поэтому здесь не надо даже нічого лишнього говорить, а це важливо. важна. ось система взагалі управління спортивною сферою в Україні. Вона дісталася ще у спадок від радянських часів. Так як ви вважаєте, це добре чи погано? Адже знов ж ну, таки в СРСР спорт був завжди на висоті. Да, во времена Советского Союза это был культ. Спорт да. был культ, возведен в культ, и занимались им от мала до велика. Особенно после того, когда прошла Олимпиада 80, открывалось много спортивных школ, секций, спортивных комплексов строилось. Нам досталось очень хорошее наследство от Советского Союза, но мы не смогли этим правильно воспользоваться. Страна распалась, у нас на первом месте были другие приоритеты. И вот 10 лет там с 91 по 2000 год, начало там 2000. 2000-х. Все это разрушалось, все это продавалось, все это уходило в небытие. Сейчас, да, начали понемногу восстанавливать, но опять-таки государство само, конечно же, не справится со всей этой нагрузкой, которую оно на нее Это ведь не только спорт, это много других направлений, которые нужно поднимать, и медицина, и все остальное. Вот мы видим, что армия тоже, оказывается, у нас не готова была ни к чему. То тому, як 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 далі зробити знову ж таки, щоб за часи СРСР, культ зі спортивного, із спортивного загалі життя. Якщо говорити про реформування тої ж спортивної сфери, то яких змін спортивна сфера потребує і з чого передусім варто починати? А, ну, ви знаєте, я думаю, прежде за все, звичайно, одне з напрямів это популяризація спорту, вот, і створення умов для того, щоб этот спорт мог розвиватися. Тобто, створення умов для того, щоб могли зстроитися спортивні комплекси, Спортивная инфраструктура и, конечно же, популяризация с точки зрения, чтобы люди хотели туда ходить. Чтобы не получалось так, что мы, например, настроим спортивных комплексов, а ходить туда никто не захочет. Такое может быть. Вот, Поэтому нужно двигаться в двух направлениях. Понятно, ну, что великий спорт начинается с массового. И тогда что нужно делать, чтобы вернуть народ в любовь к спорту? Чтобы не, не набудували у всех комплексов, а действительно, вы говорите, никто туда не будет ходить? Ну, во-первых, очень большое значение имеет, конечно, телевидение, скажем так, то есть то, что доступно везде, телевидение, интернет, внешняя реклама, вот, то есть, чтобы с каждого уголка радио звучало о том, что нужно заниматься физической культурой сначала, потому что спорт это больше, знаете, у людей спорт это уже как будто что-то очень высокое, очень тяжелое, очень, там, грубо говоря, не каждому это дано, а физическая культура, да, вот это то, что нужно, то чтобы в каждом дворе были спортивные площадки, как минимум спортивные площадки. Ну, то есть много-много разных направлений. И прежде всего, конечно, чтобы это была, как бы сказать, политическая воля государства о том, чтобы популяризировать это все. Ведь мы же можем э, делать очень интересную и привлекательную рекламу пива или что-то наподобие. Вот такие же нужно делать привлекательные рекламы, которые бы призывали людей к здоровому образу жизни, чтобы мы действительно использовали внешние носители, внешние борды не для каких-то эфемерных э, там социальных да, направлений, а конкретно выделяли на популяризацию спорта. 5% у нас есть социальная реклама. Вот давайте а, выделять ее на то, чтобы привлекать людей заниматься спортом, физической культурой, вести здоровый образ жизни. Ведь спорт это не только здоровье, это еще социально-экономическая составляющая нашей страны очень большая. Благодаря развитию спорта, если проделать такую цепочку, вот разложить это все, то в конечном итоге это выходит на повышение ВВП улучшение ВВП нашей страны. Раз, ну а ось ваша политическая сила уже занимается этим вопросом, разрубляет питание. Вопрос? Конечно же. А, знаете, почему, а, почему я а, вот, а, почему я пошел в политику, то есть я это сделал не, не, не просто так, вот я закончил спорт, а теперь хочу быть политиком. Нет. Я еще долгое время, очень долгое время занимался общественной деятельностью. Вот. И я сталкивался с тем, что да, я могу помочь э, 10, 100, ну даже тысячи людям, но я не могу глобально изменить ситуацию. Вот. Я не могу глобально поменять отношение там, государства э, к спорту. Вот. Я как общественный деятель создавал спрос на спорт. А государство должно было этот спрос обеспечить, чтобы дать людям возможность заниматься им. Вот. И э, я рассматриваю участие в политике как средство достижения целей. Я не хочу задерживаться там надолго, нет. На сегодняшний день мне нужно идти в политику, чтобы добиться принятия программ и законов и законопроектов. Вот дальше, может быть, я пойду в исполнительную власть, чтобы это уже делать. Панімаєте, поэтому так. для мене це все паетапна э, э, така вот ступінь для достиження і розвитку вот, спорту фізичської культури спорта в нашій страні. Анденесанові ну, ну, інфраструктура на Донбасі, у тому числі спортивна, вона значною мірою мірою зруйнована і в інших регіонах України спортивні об'єкти також залишають бажати кращого. І самі про це знаєте. За рахунок чого їх планується відновлювати? це інвестиції, меценати, це участь держави. Это было бы не можно я, в это. Да, видите, я, как я вижу, один из моментов, что благодаря чему это можно сделать, это развитие частно-государственного партнерства. Так. То есть создание таких условий и принятие таких законопроектов и законов, чтобы частному инвестору, бизнесу было интересно тоже вкладывать деньги в развитие спорта. Чтобы оно, помогая государству, тоже имело определенную, определенные приоритеты, Понимаете? Вот тогда дело сдвинется Как я уже сказал, государство само не сможет Справиться э, со, со всей этой задачей И вот нужно здесь э, Так же как вот не нужно придумать велосипед Это все, все примеры есть В Европе, в там, той же Америке В других странах Нужно э, просто это адаптировать к нам И вот у меня это конечно же стоит сейчас на первом месте Вот принятие таких законов, программ Ну а сколько заразу задовольный ревень физического Выхования у школах И, и какие новации там можно запровадить Если снова растет спортивное поколение за малочку из -за школы. А, ну, прежде всего, а, вот знаете, я делал один свой проект. Он назывался, а, это он, точнее, он не назывался, это была м, форум учителей физкультуры города Киева. То есть я это делал вот в украинском доме. А, в прошлом году и я приглашал на этот форум из разных уголков страны специалистов, вот которые преподносили программы, как можно интересно и более продуктивно проводить уроки физкультуры для детей. Знаете, чтобы у нас это не опускалось до просто зарядки пальцев, разминки пальцев, там или чего-то еще. Вот, а чтобы детям это было интересно, ну конечно же, в основном это все зависело бы от желания директоров и учителей физкультуры. Их нельзя, конечно, этому обязать. Но а, я думаю, что они сами должны быть заинтересованы в том, чтобы дети меньше болели, чтобы дети. А... дольше дольше могли учиться и лучше показывали результаты и в учёбе, и, и в спорте. И на уставу Панделцеус, нынешний министр молодёжи и спорта Дмитра Влато, его критикують за те, що він мовляв, не знаю, специфіки українського спорту і взагалі. Як вважаєте, яка людина повинна очолювати таке міністерство? Навіть не називаючи прізвища, а просто які досвід, які ініціативність, тобто які якості вона повинна мати? А, ну, прежде всего человек этот должен знать, э, чего он хочет, и у него должна быть хорошая сильная команда. вот команда людей, которые бы были специалистами. Нельзя быть, министр не может знать всего, но у него должны быть специалисты в каждом направлении, которые бы знали досконально это. Вот тогда будет результат. Денис Силантьев, есть нашей студии. Я дякую вам за эту разговор. Бажаем хорошего дня. Спасибо. Партнер показу торговельна марка ММС.